СССР, 1950-е. Оборонный завод. За обычный свист здесь давали 10 лет лагерей. Почему? На кону стояла госбезопасность. Свист один в один имитировал звук пара, рвущегося из аварийного котла. Один такой звук, и в цеху начиналась паника, давка и срыв секретных работ. Но КГБ раскрыло истинную причину. Рабочие создали систему оповещения. Свист означал: грозная проверка из министерства уже на пороге. Успей спрятать брак или левак. Цена такого сигнала была фатальной. Один свист, и ты диверсант.